В течение многих лет, я помню, засыпая, я слушала твой голос, твой добрый голос, Фая. В тот час осознавала я, уже я не в постели, а средь полей и городов, то в лете, то в метели. Твой голос продолжал звучать в глуши безмолвной ночи, и вдруг смотрели на меня в слезах Олеси очи. Княжна скакала на коне, на верном друге шалом, гаврош, сраженный наповал, и овод с цветком алым. А помнишь братца и сестрицу, искавших своего отца, или Айвенга, рыцаря и верного бойца? И навсегда запомнила Наташу я Ростову, и Николая, и Бориса, ну и, конечно, Соню. А помнишь дом тот с мезонином и Лиду хладнокровную, Атос, Портос, Ярамис, походку их достойную? Я помню все, все волшебство, незабываемые строчки, все думы, мысли и мечты в далекие те ночи. Благодарю тебя за все, за радости, за слезы, за смех, за мудрость, за улыбки, подаренные грезы. Ты для меня была и есть, как нянька для Джульетты. И я тебе преподношу с любовью строчки эти. Так,